пиво, водка, пиво. Под конец корпоратива, под восточные мотивы, выполняем нормативы. Водка, пиво, водка, пиво. Под конец корпоратива, ты уходишь так красиво. Было круто, всем спасибо. Аккуратно уложила, нежно лавашом накрыла. Водка с соком помидорным, но не будь таким упорным. Просто покраснели глазки от двух капелек табаски. После соточки абсента стали все говорить с акцентом. И зачем образование для взаимопонимания? Пить, поешь закуски. Я уж понял, что ты русский. И поэтому, брателла, от Махбета Изабелла.